I believe all of us are called. Я верю, что каждый из нас призван. All of us have purpose. У каждого из нас от Бога есть замысел. We're not a mistake. Мы не ошибка. Even to the details that you're here this morning. Даже до самой детали то, что ты здесь этим днем. Even to the details that you got up this morning. Даже из то, что ты проснулся этим утром. You prepared yourself. Ты подготовился. You sat in your car and you drove here. Ты сел в машину, ты приехал сюда. And you came through these doors. Прошел через эти двери. It's not natural, just your desire. Это не просто твое естественное желание. That was God's design. Нет, это Божий замысел. For you to be here this morning. Чтобы ты был здесь сегодня. And to hear a simple message. И слышал это слово. That Jesus Christ. То, что Иисус Христос continues to save. Продолжает спасать. That Jesus Christ. То, что Иисус Христос continues to heal. Продолжает исцелять. That Jesus Christ. То, что Иисус Христос continues to restore. Продолжает восстанавливать. And that Jesus Christ. И то, что Иисус Христос continues to give hope. Продолжает давать надежду. Regardless of what we go through. Несмотря на то, что ты проходишь. A lot of times we focus. Часто мы заостряем внимание on ourselves, на себе, and what we're going through. И то, через что мы проходим. But I believe that we're going to be reminded this today. Но я верю, что сегодня мы нам напомнят that it's all about Him. То, что оно все о нем. It's never about us. Никогда о нас. It's never about our situation. Или какой-то ситуации. It's always about Him. Но оно всегда о нем. And even when we're going through stuff. И даже когда мы через что-то проходим. He's teaching us. Он учит нас. He's teaching us. Он учит нас. How to become more like Him. Как нам стать более похожими на Него. The gospel. Евангелие. Of Jesus Christ. Иисуса Христа. Is very simple. Оно очень простое. Those that deny themselves. Те, кто отвергают себя. Pick up your cross. Они поднимают свой крест. And follow me. И идут за Ним. What does that mean? Что это значит? To pick up your cross. Поднять свой крест. And follow me. И идти за мной. It's very simple. Это очень просто. Take away your desires. Убери свои желания, your passions, свои страсти, your thoughts, свои мысли, and get the revelation, и получи откровение of what he did on the cross, о том, что он сделал на кресте. And then everything that comes forth, и потом все, что из этого идет, comes from the resemblance, приходит от отражения, from him. От отражения его. When we encounter situations, когда мы встречаемся с ситуацией, when we encounter difficulties, когда мы встречаемся с трудностями, we don't look at those issues like the people in this world. Мы не смотрим на эти проблемы, как люди в мире. We look at those things. Мы смотрим на эти вещи. Through what the gospel says. Через то, что говорит Евангелие. And through the revelation. И через откровение. Of Jesus Christ. Иисуса Христа. Romans chapter 1 verse 16. Римлянам 1 глава 16 стих. Apostle Paul writes this very familiar text. Павел пишет очень знакомый нам текст. Says that I'm not ashamed of the gospel. Написано, я не стыжусь радостной вести. Of Jesus Christ. For it is the power to salvation. Ведь она сила Божья для спасения. For everyone who believes. Каждого, кто верит. Everyone that believes. Каждого, кто верит. Doesn't matter what race, what creed. Неважно, какой ты расы. Doesn't matter where you're born. Неважно, где ты родился. And what flag you're under. Под каким ты флагом находишься. What matters is that you believe. Что имеет значение это то, что ты веришь. Do we have anybody in this place that believes? Здесь есть кто-то на этом месте, кто верит? That Jesus Christ is Lord. То, что Иисус Христос, Он Господь. And we surrender to His lordship. И мы подчиняемся Его господству. All of our life. Всю нашу жизнь. The gospel is precious. Евангелие драгоценное. It's very precious. Оно очень драгоценное. And sadly to say. И к сожалению, in the world that we live in, в мире, в котором мы живем, there's a lot of distractions, есть много вещей, которые отвлекают, that take us away, которые забирают нас from the substance, от естества and the core, и центра of significant things, важных вещей of the gospel. Ключевых вещей Евангелия. It could be even the right things, это могут быть даже правильные вещи. But they take our attention. Но они забирают наше внимание. Of the gospel. С Евангелия. And this morning I want to remind you. И этим утром я хочу напомнить тебе. That the gospel deserves our attention. То, что Евангелие заслуживает нашего внимания. Because the gospel is one thing. Потому что Евангелие это то. That give you the right. Что дало тебе право. To call him the Father. Назвать его отцом. And the gospel is a broken body. И Евангелие это сломанное тело. Of Jesus Christ. Иисуса Христа. Brutally beaten. Которого жестоко избили. For you and I. За тебя и за меня. And that very own gospel. И это Евангелие. Deserves all attention. Заслуживает нашего внимания. 100%. На 100%. The gospel is the very reason why we breathe. Евангелие это та причина, по которой мы дышим. The end game of every Christian. В конце цель каждого христианина. Is not just to come to an altar. Это не просто прийти к алтарю. But the end game. Но
Is to live with Him. Это чтобы жить с Ним. Is to live with Him. Чтобы жить с Ним. What does it mean to live with Him? Что означает жить с Ним? There was a moment in my life. Был момент в моей жизни. When I was saved and I am saved. Когда я был спасен, я спасен. I know God. Я знаю Бога. I know His desires for me. Я знаю Его желания для меня. I know His demand for my life. Я знаю, что Он требует от моей жизни. I know His purpose and His calling over my life. Я знаю Его замысел и Его призвание в мою жизнь. But there was a moment when I was on my knees. Но был момент, когда я был на коленях. And I was praying. И я молился. And the Holy Spirit started to remind me. И Дух Святой начал напоминать мне. Why did Jesus die for you? Почему Иисус умер за тебя? Why did Jesus die for you? Почему Иисус умер за тебя? And I started thinking to myself. Я начал думать про себя. Just so I can get saved. Чтобы я был спасен. So I can be restored. Чтобы я был восстановлен. So I can stand on solid ground. Чтобы я стоял на твердом основании. And those are all right answers. И все эти правильные ответы. So I can have hope. Чтобы у меня была надежда. So I can have courage. Чтобы у меня была смелость. So I can have boldness. Чтобы у меня было дерзновение. So I can live life not like people in this world. Чтобы я мог жить жизнь не как люди в этом мире. And all those things are yes. И все эти вещи да. They're true. Они правда. Это правда. But the number one reason. Но первая причина. Why He bled. Почему текла Его кровь? Почему Он умер за тебя? Почему Он умер за меня? Это чтобы у нас было отношение с Ним. Это первая причина, почему Иисус пришел на эту землю. Не просто чтобы спасти нас, не просто чтобы набрать людей, но чтобы иметь отношение. But you have intimacy. Чтобы была близость. That's the purpose. Это был замысел. Of the death of Jesus. В смерти Иисуса. Is to have intimacy. Чтобы у нас была близость. Ephesians chapter 2 verse 13. Ефесянам 2:13. But now in Christ. Но сейчас в Иисусе Христе. You once were far away. Вы бывшие когда-то далеко. Have been brought near. Кровью Христа стали близкими. By the blood of Christ. Brought near. Вы стали близкими. So brothers and sisters, братья и сестры, we're not far away. Мы недалеко. We're brought near. Мы стали близкими. We're close. Мы близко. The responsibility that we have as believers, ответственность, которая на нас как на верующих, is not just to carry a title of salvation. Это не нести титул спасения. But to have intimacy. Но иметь близость. With our Creator. С нашим Создателем. Have a relationship. Иметь отношение. With Jesus. С Иисусом. The reason why we live is for Him. Причина, по которой мы живем, это Он. The blood of Jesus Christ is a door. Кровь Иисуса — это дверь. Intimacy and relationship with Him. В близости отношения с Ним. Are you guys with me today? Вы здесь со мной сейчас? That is the goal of Christianity. Это цель христианства. Is to have intimacy. Это иметь близость. And relationship with Jesus. И отношения с Иисусом. Everything else doesn't matter. Все остальное не имеет значения. Everything that we think of doesn't matter. Все, о чем мы думаем, не имеет значения. Our right biblical theology does not matter. Наше правильное библейское богословие не имеет значения. If we do not have intimacy with Him. Если мы не имеем близости с Ним. But if we do have intimacy with Him. Но если у нас есть близость с Ним. And we do have relationship with Him. И у нас есть отношения с Ним. That fruit. Этот плод. Will please God. Он будет угоден Богу. It will please God. Он будет угоден the Богу. Father will be pleased. Мы угодим нашему Отцу. Because when we preach the gospel, потому что когда мы проповедуем Евангелие, it's not about us. Евангелие, оно не о нас. It's not about me. Оно не обо мне. It's not about what I think. Или о том, что я думаю. It's about Jesus Christ. Евангелие о Иисусе. Wants to have intimacy. И о том, как Он хочет иметь близость. And relationship with us. И отношения с нами. The question might arise, how do we live our lives. Может появиться вопрос, как нам жить нашу жизнь? In relationship and intimacy with Christ. В отношении и близости со Христом. I ask our operators to show a picture on the screen. Я хочу попросить операторов показать картинку на экране. George started this thing this morning. Джордж начал этим утром. By sharing about his kids. Когда он делился о своих детях. That's my son. Это мой сын. His name is Elias. Его зовут Элиас. He's a crazy kid. Он безумный ребенок. He's crazy. Просто сумасшедший. But I love him. Но я люблю его. Love him to death. Люблю его до смерти. And it's true, George. И Джордж, на самом деле это правда. That the Lord teaches us through our kids. То, что Господь учит нас через наших детей. This picture was taken last night. Эту фотографию я сделал вчера ночью. If somebody can throw it back up there. Можно ее обратно, пожалуйста, на экран поставить. Это очень важно. Do
Я когда его купал вчера, я сфотографировал. He's a happy kid. Он очень счастливый ребенок. Super fast. Очень быстрый. Doesn't sit in one place. Does not sit in one place. Не сидит на одном месте. This picture right here has a couple things that I want to focus on. В этой фотографии есть несколько вещей, на которых я бы хотел заострить внимание. First of all, первое, his haircut. Его прическа. When I give him haircuts, когда я его стригу, he tells me I want to be like you. Он мне говорит, я хочу быть как ты. So I try to do my best. Поэтому я стараюсь очень сильно. I'm not a barber. Я не парикмахер. But I do a decent job, I think. Но я думаю, у меня неплохо получается. Number two thing. Второе. About this picture. В этой фотографии. When I put bubbles in his bathtub, когда я наполняю эту ванну пузырями, he grabs the bubbles, он берет эти пузыри, he puts them on his cheeks, и он ложит их себе на щеки. He says, I want to be like Deda. Говорит, я хочу быть как дедушка. I want to have this борода. Я хочу, чтобы у меня была борода. And this kid follows everything that we do. И этот ребенок, он повторяет все, что мы делаем. From those simple things, от этих простых вещей, to things that I don't want him to do. До тех вещей, которые я не хочу, чтобы он делал. He follows me when I'm upset. Он делает все то, повторяет за мной, когда я печальный. When I say things I'm not supposed to say things. Когда я говорю те вещи, которые я не должен говорить. This kid is like a sponge. Этот ребенок, он как мочалка. And sometimes I make him do things that he doesn't want to do. И иногда я заставляю его делать вещи, которые он не хочет делать. Like he sits with me Sunday morning every service. Он сидит со мной в воскресное утро каждое служение. And I make him worship. И я заставляю его поклоняться. And I make him sing. Я заставляю его петь. Because I want him to create a habit. Потому что я хочу, чтобы у него была привычка. Of praising Jesus. Славить Иисуса. Because that's the way I was. Потому что я был таким. I remember my father. Я помню, как мой отец. He was dragging me. Он тянул меня to the front row. Наперед. I didn't want to be there. И я не хотел там быть. I'd rather spend some time in the back. Я бы лучше сзади посидел. Underneath the pew. Под лавками. Counting all the gum. Считал все жвачки, that are underneath there. Которые туда прилепили. But my dad would drag me. Но папа меня тянул. And put me in the front. И садил меня наперед. And I'm 33 years old. И сейчас мне 33 года. And I'm sitting in the front. И я сижу спереди. Because good habits. Потому что хорошие привычки. Allowed me to encounter. Они позволили мне соприкоснуться. The real presence of the Lord. С настоящим присутствием Господа. And that's how we do it. И это то, как мы делаем. When we have relationship with Him. Когда у нас есть отношения с Ним. We don't have any other option. У нас больше нету выбора. Our desire is always to be like Him. Наше желание всегда быть как Он. Our lifestyle is always to be like Him. Наш образ жизни похож на Его. The way we live. То, как мы живем. Has to resemble Him. Должно отражать Его. Our fruit. Наш плод. Will always resemble. Всегда будет отражать. Of our intimacy and relationship with Jesus. Нашу близость и отношения с Иисусом. And that's how Elias is. И это то, как Илаис. That's how I was. Это то, какой я. I had a really close relationship with my father. У меня очень близкое отношение с моим отцом. And there's things that I'm learning from him. И есть вещи, которые чему я учусь от него. And I'm grasping those things. И я ухватываю эти вещи. And I cherish those moments. И я ценю эти моменты. Because I want to be carrier of God's glory. Потому что я хочу быть носителем славы Божьей. God's glory doesn't just come. Божья слава просто не приходит. Just come. Чтобы прийти. No, there is legacies of people that are with mantle that carries God's glory. Нет, были люди, которые несли эту славу до нас. And it's important for us to follow those people. И это важно, чтобы мы шли за этими людьми. As an example. Как пример. So we can walk in the glory of God. Чтобы мы могли ходить в славе Божьей. John chapter 17 verse 3. Иоанна 17 глава 3 стих. And this is the way to have eternal life. Ведь вечная жизнь. To know you, the only true God. Состоит в познании Бога, единственного истинного Бога. And Jesus Christ. И Иисуса Христа. The one you sent. Которого ты послал. To earth. So the way to eternal life. То есть путь к вечной жизни. It's not just a response. Это не просто ответ. But it's to know. Но это познание. But to know. Познание. Is only through relationship. Познание происходит только через отношения. And to know. И познание. Is only to intimacy. Оно ведет к близости. A lot of times we encounter things in life. Часто мы переживаем вещи в жизни. Because we get things into our own hands. Потому что мы берем вещи в свои руки.
lot of times we encounter hardships. Часто мы переживаем испытания, трудности. Because we take things in our own hands. Потому что мы берем вещи в свои руки. And we say we can do these things. И мы говорим то, что мы сами можем. I can take care of this problem. Я могу позаботиться об этой проблеме. I can solve it. Я могу решить ее. But the Lord is good. Но Господь благ. He puts our feet to the fire. Он проводит нас через огонь. And when he does that, и когда он это делает, he'll make us understand, он даст нам понять, that without him we're nothing. То, что без него мы ничто. He'll bring us to a place, он приведет нас в место, either you surrender all, где ты сдашься, ты все ему отдашь. You surrender everything you got, ты отдашь ему все, что у тебя есть. Or you move on. Или ты будешь двигаться дальше. You will never know the calling and the purpose. Ты никогда не узнаешь замысел Божий you'll be stuck in the same routine. И призвание. Ты застрянешь в той же самой рутине. Problem after problem. Проблема за проблемой. Issue after issue. Проблема за проблемой. Circle after circle. Круг, замкнутый круг. But there is freedom. Но есть свобода. And that freedom is Jesus Christ. И это свобода Иисус Христос. And that freedom is relationship. И это свобода, это отношения. With Jesus Christ. С Иисусом Христом. And that freedom is intimacy. И это свобода, это близость. With Jesus Christ. С Иисусом Христом. Everything else won't matter. Все остальное не имеет значения. Everything else becomes secondary. Все остальное уходит на задний план. When you have intimacy and relationship with Him. Когда у тебя есть близость и отношения с Ним. You know, a while back, некоторое время назад, I was about my son Play-Doh. Я купил своему сыну такой пластилин. I don't like that stuff. Мне вообще это не нравится. It has a very funky smell. У него такой запах противный. But kids love it. Но детям он очень нравится. It's colorful. Он цветной. Different colors. So I bought a Play-Doh. Разноцветный, поэтому я купил своему сыну этот пластилин. A whole bunch of different colors. Очень много разных цветов. He grabs a Play-Doh and he mixes it all он in one ball. Берет этот пластилин и все в один the шар. Red, the blue, мешает. The yellow. Красный, синий, желтый. Turns to be brown. И становится коричневым. Very все. Ugly, deceiving color. Очень уродливый цвет. Not attractive at all. Вообще не привлекательный. And so then I buy him Play-Doh again. Поэтому я купил ему еще пластилин. Because we throw that brown-looking thing away. Потому что эту коричневую бяку мы выкинули. It's not pleasing for him. He doesn't even want to touch it anymore. Он даже ее трогать не хочет больше. And again, he does the same thing. И опять он делает то же самое. Plays with it a little bit by поиграл colors. Поиграл немножко с разными цветами. And then just mushes it together. И потом опять все в одну кучу. And it's a nasty brown color. И оно опять становится коричневым. Again, he just lays there. No, he doesn't want to. И опять оно просто там лежит, и он не хочет с ним играть. And I don't blame him. The color is not attractive. Я не виню его. Этот цвет вообще не привлекательный. One time I'm like, hey, I'll buy you Play-Doh. Один раз я ему говорю, я тебе куплю пластилин. I buy it. Я тебе его куплю. And we're gonna stick the colors. И мы отделим цвета. Yellow to yellow, orange. Желтый с желтым, оранжевый с оранжевым. And it worked for a little bit. И оно ненадолго сработало. And then again, it does the same thing. И потом опять он сделал то же самое. And so, I'm getting frustrated. Я уже начинаю злиться. Sure, злиться is a good word. Раздражаться. There you go. You guys might think I'm a mad guy. Сердиться. Yeah. Everybody's thinking I'm mad all the time. Все думают, что я злой теперь. And I'm like, Elias. Я говорю, Elias. Here's $5. Вот тебе $5. Give me the Play-Doh. Дай мне пластилин. Says, no, Dad, I don't want $5. Он говорит, нет, пап, мне не нужны твои $5. I want Play-Doh. Я хочу пластилин. So, dude, with that $5, я говорю, за эти $5 you can buy a lot Play-Doh. Ты можешь купить себе очень много пластилина. He's like, no, Dad, I want the Play-Doh говорит, I have here. Нет, пап, я хочу пластилин сейчас. You see, as he develops, и когда он развивается, and his mind, his thought process, и его образ мышления, he doesn't know that the value, он не понимает ценности, is much greater than that $5 bill. Ценности в $5 больше, чем he doesn't know the value of the $5 deal. Он не знает ценности этих $5. Because he thinks Play-Doh is everything he has. Потому что он думает, что этот пластилин это все, что у него есть. Even though that $5 bill, хотя эти $5 can buy him a lot more of that Play-Doh. Могут купить ему гораздо больше этого пластилина. Sometimes that's how we are. Иногда мы вот таким же образом. We're stuck in this pattern. Мы застряли in this method. В этом методе. This pattern or the way we think. Или в этом образе мышления. Lord's like, dude, give me all your struggles. Господь говорит, отдай мне все свои проблемы. All your burdens, just give it to me. Отдай мне весь свой груз, просто отдай его мне. I have so much greater things to give you. У меня есть гораздо больше, что я хочу тебе дать. I have intimacy, I have relationship. У меня есть близость, у меня есть отношения. I have oneness. У меня есть единство. I have fulfillment. У меня есть восполнение. I have freedom in the Holy Ghost. У меня есть свобода в Святом Духе. I have all these things to give. У меня есть все это, которое я хочу тебе дать. Give me it.
Отдай мне это. But we hold on. Но мы держимся. Because we don't know the value. Потому что мы не осознаем ценность. Of surrender. Ценность, когда мы сдаемся Ему. We don't know the value. Мы не понимаем ценность. Of what He prepared for us. То, что Он приготовил для нас. The scripture is very clear. Писание очень ясно. The world and everything else will come то, to the end. То, что мир и все в мире, оно придет к концу. But those that will stand. Но те, которые будут стоять. Is those that have hope in the Lord. Это те, чья надежда на Господа. Those that trust God. Те, которые доверяют Богу. In everything they do. Во всем, что они делают. And that's how simple it is sometimes. И это насколько это просто. God teaches us through little children. Бог учит нас через малых детей. That we got to get away from a way of thinking. То, что нам нужно избавиться от этого образа мышления. Of this is what I think and this is right. То, что это вот я так считаю правильным. When was the last time we asked ourselves? Когда в последний раз мы спрашивали себя? What are you thinking, Holy Spirit? Дух Святой, а что ты думаешь? What are you saying to me in this moment? In а this что season? Ты говоришь мне в этот момент? That we're in. В котором мы сейчас. It's just a life cycle, I know. Я знаю, это просто цикл жизни. But Holy Spirit has something to say. Но у Святого Духа есть что-то сказать. He wants you to put your burdens on Him. И Он хочет, чтобы ты возложил свое бремя на Него. Give up your life. Отдал свою жизнь. For Christ's sake. Ради Христа. Because those that surrender their life. Потому что те, которые сдаются Христу. They'll inherit even greater. Они унаследуют даже больше. How is it to have a relationship with Him? Каково оно иметь отношение с Ним? To have oneness with Him. Иметь единство с Ним. You have to understand in your mind. Ты должен понимать в своем разуме. That everything that He possesses то, что, is yours. Все, что Он имеет, оно твое. It belongs to you. Оно принадлежит тебе. The difference between a son. Разница между сыном. And a slave. И рабом. A slave has no access. У раба нету доступа. To the owner. His belongings. К имуществу. Has no access. He's a slave. У него нету доступа. Он раб. He works in the field. Он работает на поле. Comes back. Приходит обратно. Works in the field. Работает на поле. Comes back. Приходит там обратно. Sometimes believers have a slave mentality. И иногда у верующих образ мышления раба. We go to church. Мы приходим в церковь. We go to prayer. Идем на молитву. We come back. Возвращаемся. We go to church. Приходим в церковь. We go to prayer. Идем на молитву. We come back. Возвращаемся. But there are so much more greater но есть things. Гораздо более великие вещи. In the kingdom of God. В Царстве Божьем. And the greater thing is to know. И великая вещь это знать. That you're a son. То, что ты сын. That you're a daughter. То, что ты дочь. Of a most high God. Самого великого Бога. He loves you so much. Он настолько сильно тебя he любит. He loves us so much. Он настолько сильно нас that возлюбил. He gave. То, что Он отдал. He gave. Он отдал. All that He possessed. Все, что Он имел. Not for us to be slaves. Не для того, чтобы мы были рабами. But for us to be sons. Но для того, чтобы мы были сынами. To be daughters. Были дочерями. Of the Most High God. Великого Бога. And that is the greatest calling. И это самое великое that призвание, we possess, которое мы имеем. Is to be called это быть призванными. A son. Быть названным сыном. And a daughter. И названным дочерью. What does that do to our lives? Что это делает в нашей жизни? To have the revelation of a son. Иметь откровение о сыне. To have a revelation of a daughter. Иметь откровение о том, что ты дочь. It allows you to understand. It allows you to understand. Оно позволяет тебе понять. That everything that he possesses. То, что все то, что он имеет. It belongs to us. Оно принадлежит нам. It belongs to you. Оно принадлежит тебе. Absolutely everything. Все, абсолютно все. It belongs to you. Принадлежит тебе. But everything, но все, that everything, это все, can only be revealed, может быть только открыто, through relationship, через отношения, and intimacy, и близость. A lot of times the enemy, часто враг, he sends thoughts, он посылает мысли, of doubt, мысли сомнения, and it crushes the believer, и оно давит верующего, it crushes the believer, оно давит верующего, because, потому что, there's no intimacy, нету близости. It crushes the believer. Оно сдавливает верующего. Because there is no closeness. Потому что нету близости. We know. Мы знаем. But we don't experience. Но мы не переживаем. I can say a lot of things about this gadget right here. Я могу сказать очень много вещей об вот этом гаджете. What it does. Что он делает. How it works. Как он работает. But if I don't experience it. Но если я не переживу его. What's the benefit of this gadget? Какой толк от этого гаджета? A lot of believers. Многие верующие. They know about the Lord. Они знают о Господе. They know Jesus. Они знают Иисуса. They know about Jesus. Они знают о Иисусе. But they put him on the shelf. Но они ставят его на полку. And Jesus becomes. Иисус становится. Like a little fixer. Like a pill. Как таблетка. When it hurts. Когда тебе больно. Jesus help me. Jesus help me. Иисус, помоги мне, помоги мне. When things line up okay. Когда все вещи, когда все хорошо. We forget who we are. Мы забываем. We forget that Jesus exists. Что Иисус существует.
I'm against that kind of belief. Я против такой веры. I'm against that kind of Christianity. Я против такого христианства. Because the ones that are in him, потому что те, которые в нем, they carry, они несут, they carry, они несут, and they possess the glory of God. И они владеют славой Божьей. We don't put Jesus on the shelf. Мы не ставим Иисуса на полку. And use him on the rainy day. И используем его в дождливый день. No, no, no. Jesus is everything for us. Нет, Иисус является всем для нас. He is a substance of life. Он субстанция нашей жизни. He is everything in all. Он все во всем. You know, Jesus is not just the number Иисус one. Не просто номер один. He's all. Иисус все. He's everything. Он все. He's in our lives. Он в нашей жизни. He's in our families. Он в нашей семье. He's in our workplaces. Он в нашей работе. He's everywhere. Он везде. Jesus is everywhere. Иисус везде. Let's remember. Давайте вспомним. To have intimacy. Иметь близость. And relationship with Him. И отношения с Ним. The past will never crush you. Прошлое никогда не сломит тебя. То, что мы сделали в прошлом, никогда не постыдят нас. Потому что Библия ясно говорит. Он поместил это глубоко на below the sea. В глубине моря. Он забыл об этом. Он забыл о твоем грехе. Настолько далеко, насколько запад от востока. И когда враг посылает тебе эти мысли о твоем прошлом, без близости, ты не сможешь противостоять этим мыслям. Но с близостью, с отношением с Иисусом, ты знаешь основание, на котором ты стоишь. И никакая атака врага не сотрясет тебя. Потому что ты знаешь, что ты имеешь во Христе. Вот почему мир, он так много отдает внимания, чтобы отделить нас. As brother and sister, как брат и сестра, as family, как семья, look what the world is doing. Смотри на то, что мир делает. And now you don't need to connect anymore. Теперь тебе не нужно быть в связи. You don't need to have fellowship anymore. Тебе не нужны общения с людьми. There are social media platforms. Есть социальные сети, платформы. Everybody throws pictures on there. Все выставляют туда фотографии. You know what they're doing. Ты знаешь, что они делают. And that's what the enemy does. И вот то, что делает враг. He tries to isolate you. Он пытается изолировать тебя. From friendships. От дружеских отношений. From relationships. От отношений. Because he knows. Потому что он знает. If one can bring 1,000. Если один может победить тысячу. Two can bring 10,000 to flight. Двое могут пустить в бег 10,000. But without intimacy. Но без близости. There is no relationship. Нету отношений. Without intimacy. Без близости. There is no friendship. Нету дружеских отношений. Without intimacy. Без близости. We hold things against our brethren. Мы держим вещи против кого-то. Without intimacy. Без близости. We hold things to our past. Мы держимся за прошлое. But with him. Но с ним. And experiencing him. Переживая его. Experiencing the relationship. Переживая отношения. Of Jesus Christ. С Иисусом Христом. And allowing him. И позволяя ему. To manifest his glory. Проявить свою славу. His power through us. Его силу через нас. Understanding that we are nothing. Понимая, что мы ничто. But we're just vessels. То, что мы просто сосуды. The broken vessels. Сломленные сосуды. That through the blood we're bound. Через кровь мы связаны. Together. Вместе с ним. They're able to be used. И мы можем быть использованы. By him. Им. 1 John chapter 2 verse 15. 1 Иоанна 2:15. Do not love the world nor things in this world. Не любите ни этого мира, ни того, что в мире. When you love the world, you do not have the love of the Father in you. Кто любит мир, в том нет любви к Отцу. For the world offers only the cravings of physical pleasures. Потому что все, что есть в этом мире, желание плоти. Cravings of everything we see. Желание глаз. A pride of our achievements and possessions. И житейская гордость. These are not things from the Father. Не от Отца. But are from the world. А от мира. For the world is fading away. Мир и мирские желания проходят. Very true. Это правда. Along with everything and the people that people crave. Вместе с тем, что люди желают. But anyone who does what pleases God, но тот, кто исполняет Божью волю, will live forever. Живет вечно. Couple things to focus on the scripture. Некоторые вещи в этом писании. First and foremost thing it says here, Father. Первое, здесь написано Отец. Doesn't say Lord or God. Здесь не написано Господь или Бог. It says Father. Написано Отец. It's important for us as children of God. Нам очень важно, как дети Божьи, to encounter Him as a Father. Пережить Его как Отца.
Because if we don't encounter the love of Father, потому что если мы не переживем любовь Отца, the things that are illustrated here, те вещи, которые изображены здесь, fleshly desires, плотские желания, things of the eye, вещи, на которые мы смотрим, just knowing about просто God, знать о Боге, and not having the Son and Father relationship, и не иметь отношения сына и отца. We will be surrounded by those things. Мы будем окружены этими вещами. And we will be always tempted by those things. И мы всегда будем искушаемы этими вещами. Only through understanding. Только через понимание. Father's heart towards us. Сердце Отца к нам. That we are His children. То, что мы Его дети. And that everything that He possesses belongs to us. И все то, что чем Он владеет, принадлежит нам. We would be able to stand. Мы сможем стоять. Through the things. Через те вещи. Of the world. Который мир бросает в нашу сторону. И то, что он предлагает нам. The world always offers things to us. Мир всегда нам что-то предлагает. The reason I stand here on this pulpit, причина, по которой я стою здесь за... на этой платформе, it's not because I'm good. Не потому, что я хороший. Not because I did something or accomplished something in life. Не потому, что я что-то сделал или чего-то достиг. Matter of fact, I didn't accomplish anything. Я вообще-то ничего не достиг. I'm a broken man. Я просто сломленный человек. I'm broken. Я сломленный. And I was stuck. Я застрял. There's moments in life when... Были моменты в жизни. And even now, I don't have answers to every question. И даже сейчас у меня нету ответов на все вопросы. A lot of times I encounter people's needs and I don't know how to pray. Часто я встречаюсь с нуждами людей, я не знаю, как молиться. Because I have no answer. Потому что у меня нету ответа. I never been in their shoes. Я никогда не проходил через что они проходят. I never been through their pain. Я никогда не проходил через их боль. But I realized one thing. Но я понял одно. Doesn't matter about accomplishments. Не важно то, чего ты достиг. Or you went to Bible school or you didn't. Пошел ли ты в библейскую школу или нет? Or you got some training somewhere. Где-то ты был чему-то научен or или нет? Or your family bloodline is perfect or not. Или ты приходишь, или ты из хорошей семьи или нет? What I started to realize. Что я начал понимать. When I minister to people. Когда я служу людям. Out of intimacy with Jesus. Из близости с Иисусом. It fulfills all their needs. Оно восполняет все их нужды. I'm a broken man. Я сломленный человек. I have no words to say. У меня нету слов. But I know Jesus. Но я знаю Иисуса. As my personal Lord and Savior. Как личного спасителя. And He is what sustains me. И он тот, кто держит меня. He is what keeps me up straight. Он тот, кто содержит меня. Do I make mistakes? Делаю ли я ошибки? Absolutely. Конечно. But I find refuge. Но я нахожу защиту. I find refuge in Jesus. Нахожу защиту в Иисусе. And He allows me to stand here tonight. И он позволяет мне стоять здесь сегодня. In front of you guys, amazing people. Перед вами прекрасными людьми. And say that I'm nothing. И говорить то, что я ничто. But He is something in my life. Но он что-то в моей жизни. And that's why I'm here. И вот почему я здесь. To tell you. Сказать тебе. That Jesus. То, что Иисус. Desires closeness. Желает близости. He desires intimacy. Желает близости. He wants you. Он хочет тебя. He wants you so much. Он хочет тебя настолько сильно. He wants you so much, you can't even imagine. Он хочет тебя настолько сильно, что ты даже не можешь себе представить. May we all rise to our feet. Мы можем все подняться на наши ноги. I'll do another example of my child. Я еще раз приведу пример своего ребенка. There was a moment when Elias was sick. Был момент, когда Элиас заболел. Very sick. Он был очень болен. We didn't have answers. У нас не было ответов. It would be fevering 103, 104. У него температура была где-то 103-104 градуса. Just hot. Просто очень горячий. Then a few days it will come down. И через несколько дней она опускалась. And again it will start spiking up very hot. И потом опять она поднималась высоко. This lasted for 2 months. И это где-то 2 месяца длилось. We had no answers. У нас не было ответа. We went to a doctor. Мы пошли к врачу. Said, oh, there's some fever syndrome going around. И он сказал то, что здесь какая-то простуда. Something's going on, you know, kids are getting sick. Что-то здесь дети заболевают. But for us, it was just a little off. И для нас что-то казалось не так. There was moments when you would pick him up from the bed. Были моменты, когда мы поднимали его с кровати. He would be so hot. И он был настолько горячий. From the fever. От жара. And there are moments when you're stuck in a dead end. И в другие моменты ты просто как будто застрял. Because he's looking at you with eyes that you're able to give him something that will help him.
ты в тупике. Он смотрит на тебя такими глазами, надеясь, что ты что-то ему дашь. But you have nothing to give. Помочь ему, но у тебя нечего ему дать. Your resources are all out. Твои ресурсы, они закончились. Everything that you possess. Все, что ты имеешь. We're all out. У нас нету ничего. You would hold him in your hand. Ты держишь ее в своих He's руках. Hot, fever, you're praying. Он горячий, он кипит, ты молишься за него. You know, the Holy Spirit reminded me in this season. И Святой Дух напомнил мне в этом сезоне. That's how it was with us. Это то, как бывает с нами. We were broken. Мы были сломлены. We were sick. Мы были больны. We were stuck. Мы застряли. We were filthy. Мы были грязны. We were possessed for the things of this world. Мир владел нами. But there was someone. Но был кто-то. His name is Jesus. Его имя Иисус. He had the resource. У него был ресурс. To give his hand to us. Чтобы протянуть свою руку к нам. To give us. Чтобы дать нам everything that we needed, все то, в чем мы нуждаемся, to lift us up, чтобы поднять нас, to give us a new life, чтобы дать нам новую жизнь, to restore us, чтобы восстановить to нас, give us hope, чтобы дать нам надежду. That Jesus Иисус, is here today. Он здесь сегодня. He's given himself out to you. Он отдает себя тебе. Regardless of what we go through. Несмотря на то, что ты проходишь. If you've been praying for a long time. Если ты молился долгое время. And there are things in your life that are not solved. И вещи в твоей жизни, которые не разрешены. He's here. Он здесь. He's able. И он способен. And he has the resource. И у него есть ресурс. To solve every need. Чтобы решить каждую нужду. To bring every sinner. Чтобы привести каждого грешника. On their knees in repentance. На свои колени в покаянии. That is my Jesus. Это мой Иисус. And he's here. И он здесь. And he's given himself out. И он отдает себя сегодня. For us. Ради нас. Jesus, we thank you. Иисус, мы благодарим тебя. We thank you, Lord. Мы благодарим тебя, Господь. That through the revelation за то, что через откровение of the Son and the sacrifice, Сына и через жертву we're able to have intimacy with him, мы способны иметь близость с Тобой, have relationship, иметь отношения, have closeness, иметь близость. Not like any other religion in this world, не как в любой другой религии в этом мире, where their gods just have titles, у их богов есть только титулы, and they're dead, и они мертвые. But we serve a true living God. Но мы служим живому Богу. His name is Jesus Christ. Его имя Иисус Христос. He's not dead in the tomb. Он не мертвый в гробе. He still gives hope. Он все еще дает надежду. He gives strength. Дает силу. He encourages us. Он ободряет нас. Holy Spirit, today I ask you. Дух Святой, сегодня я прошу тебя. When you're reminding us. Когда ты напомнишь нам. Of who you are. О том, кем ты являешься. What Jesus did for us. О том, что Иисус сделал для нас на кресте. It's more than just a death. Это больше, чем просто смерть. It's celebration. Это праздник of a new life, новой жизни, that we possess in him, которую мы имеем в нем. Thank you, Lord. Благодарим тебя, Господь. Thank you, Lord. Благодарим тебя, Господь. Take a moment, thank him that you're here. Возьми момент и поблагодари его за то, что thank ты him здесь. That you're alive. Поблагодари его за то, что ты жив. Thank him that you have a heartbeat. Поблагодари его за то, что бьется твое сердце. Thank him a moment. Возьми время. Take a moment. Возьми время. Just thank him. Поблагодари его. You're living here today on planet Earth. Ты живешь на этой планете. You're sucking this air. Ты дышишь этим воздухом. Not just to live. Не просто чтобы жить. But to do great things for the kingdom. Но чтобы делать великие вещи для царства. Thank you, Lord. Благодарим тебя, Господь. Holy Spirit, I pray. Дух Святой, я молюсь. Everything that hinders us from the past, все, что сдерживает нас из прошлого, becomes nothing. Чтобы оно стало ничем, it disappears. Чтобы оно исчезло, because your blood, потому что твоя кровь, Jesus, your blood, Иисус, твоя кровь, didn't leave anything, не оставила ничего. But your word says it washed us white as snow. Но она работает, она омывает нас и делает белыми как снег. Makes us blameless. Делает нас невинными. Makes us clear. Делает нас чистыми. Take away everything. Забери все. Because it belongs to you. Потому что оно принадлежит тебе. We surrender our life to you, мы сдаемся, сдаем наши жизни тебе. We love you, Jesus. Мы любим тебя, Иисус. You are everything. Ты наше все. You are what sustains us. Ты то, что содержит нас. In this dark world, в этом темном мире, this evil time, в это злое время, you are everything that we need. Ты все, в чем мы нуждаемся. We love you, Jesus. Мы любим тебя, Иисус.